решили зайти погреться. Кафе. Идем греться. Третий этаж. Суматоха, движуха. Это кафе на Арбате. Посидим. Ну вот и как потом? Панкреатит не хлопнет, сердце. Ты смотри, какая рулечка. Обалдеть. С медом, со всеми делами. Там ям. Пришли пиццу. О, спасибо большое. Тартар. О, вот это да. Рулька разобрались. Это что такое? Щечки свиные? А у мамы пирог с индейкой. Вау! И фасфос. И мой обалденный тартар. Да. Как тебе нравится? Класс. Всех с Новым годом. Будешь? Попробуй, попробуй. Попробуй. Скоро зима укроет города, но мы с тобой не боимся холода. Посмотри последний день в календаре, все вокруг мишуре. Бухи, да? Мы надели теплые сапожки, два парышки укутали ладошки. Все изменится через час, перестань грустить сейчас. А вокруг елки, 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 шарики в мишуре, иголки, звездочки горят, ярко как в сказке, и с ними сияют чьи-то глазки. А вокруг елки, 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 шарики в мишуре, иголки, звездочки горят, ярко как в сказке, и с ними сияют чьи-то глазки. Скоро полетят с неба снежинки, будем кушать с тобой мандаринки. Грусть, чтобы мир